Всем привет! Это наш шестой видео урок, в котором мы хотим вам рассказать, как правильно делать трасс. Если вы не знаете, то этот элемент выглядит следующим образом. Базой этого элемента является выход на дну и флажок. Чтобы выполнить этот элемент, вам нужно взяться двумя верхними хватами, закинуть ноги, переставить правую руку нижним хватом, закинуть левую ногу и перевести себя в флажок. Потом закинуть вторую руку и вытянуть. У многих возникает такая проблема, как перейти в флажок. Для этого вам нужно будет когда вы переходите в флажок, переставить правую руку ближе к левой, и вы легко выйдете в флажок. Если вы не переставите правую руку ближе к левой, то у вас получится следующее. Советую кто правша, браться правой нижней хвата. Кто левша, браться левой нижней Спасибо за внимание, это был наш шестой видео Смотрите на